А вот здесь угадайте, что вот это за пруточек. Это вот как раз вот эта шестерка электрод, я оббил обмазку и привариваю его. У меня здесь металл с небольшой разделочкой. Я думаю, ну разделку заливать сложновато. Думаю, надо уменьшить эту разделку. Вот я решил вот этот электрод приварить. Видите, я троечкой привариваю шестерку пруток электрод. Вот, у меня после первого моего прохода я понял, что можно делать вот такие вещи. Сейчас мы это проверим, можно или нет. Я думаю, все пройдет у нас нормально.